Что нам звенит, шумит в просторах этих? И куда ведет нас наша память? Великолепная и неповторима земля наша. Вот и брянщина. Свое у нее лицо, свой характер, свое очарование. Тысячелетие, былинная даль, и где-то там род твой, твои корни, истоки. Но как испить водицы из тех родников, где тропа, что и в веках не теряется? Слово, красное слово, вот он, волшебный дорожный талисман. Так ведишь нас по брянским весям, звенящее слово, поющее, вечное слово. Ярмарка, свенская ярмарка, с времен петровских собирала она у этих стен монастырских купцов своих и заморских, потом затихла, затерялась во времени, и вот возродилась. Как на ярмарку светскую, разбогатую деревенскую, мы приехали петь и плясать, и себя, и товар показать. Милости просим на ярмарку, на нашу свенскую ярмарку. Просим люд торговый от земель соседей, русских, украинцев, белорусов и со всех других краев. С весны до осени работа. Оттого и звенит так час потехи, час отдохновения. Дорожова, дорожовцы, звучит, как нить жемчужная, перекатывается, и дорого, и любо. Празднично ляжет день тот на душу, и еще не раз отзовется в тебе и услышится. Баба Лена, да что же это за чудо такое, инструменты-то эти? А это инструмент. Назывались они кубиклы. Их вырезали, их делали. Раньше были бабушки нашей и матеря. Гармошек не было. А вот только что ж они пристроили? Кубиклы. И играли на их, и танцевали. Это их было веселье. Праздник, собирались на улице, начинают играть. И пошли танцевать, и подбухивать. Они играют, сами пляшут. А из чего их делают?
отделали. А зачем есть эти, ну как у нас называли, свинухи? Свалы. Свалы. А где вот растут-то они? Растут она на лугу. На лугу. Да. Осенью или летом, когда резать? Летом. Когда они вот хорошо, в осенью они уже делаются сухие. А летом они сочные. Их вот повырежут, чуть-чуть подсохнуть. А потом они хорошо начинают играть. Вот это была музыка наших бабушек и матерей. Ну, потом что? У нас теперь уже стали гармошки. Баяны. Это скрипки разные, это мотохоны. Тоже... Мы уже под гетто теперь под мотохоны не танцуем. А под эти плясали, а да? Под гетто уже мы начинали. И пели, наверное. И пели. Так, да? Ну, конечно, это по кругу надо ходить. И вот. Вот это была раньше я игра и танцоры. Вот были веселье какое. А теперь уже гетто отпадает. Это отпадает, но мы еще держим. Тысячелетия, вот даль, что простирается от этих деснянских круч. Вщир, Свень, Брынь, что скрывается за названиями из глубин веков. Отгадай. Это из Тютчева. От жизни той, что бушевала здесь, от крови той, что здесь рекой лилась, что уцелело, что дошло до нас. Что уцелело, что дошло. Светлые маяки в тумане истории, легенды, былины, сказания. Или это древняя, почти языческая притча? Что ж ты делаешь? А бычочки мыкала, а теперь пряжу пряду. Ну, пряди, пряди, да потоньше. Спасибо. Кострыма, Кострыма, государыня моя, Кострыма, а в костромушке кисе с молоком, а в костромушке блины с пирогом. Здорово, Кострома. Здоровенькие. Что ты делаешь? Пряжу попряла, теперь стану красна ткать, милая. Одечушка, косматюшка, одечушка, косматюшка. Ой, что тебе пасет, моя матушка, ой, кто тебе пасет, моя матушка. Матка стара, дочка мала, матка стара, дочка мала. Ой, я молода, красна ткала, ой, я молода, красна ткала. Черных зижи, дырки ищи, черных зижи, дырки ищи. То вниз, то вверх, то победничку, то вниз, то вверх, то победничку. Припевай, припевай, моя бердичка, припевай, припевай, моя бердичка. Краснотутся, нитки рвутся, краснотутся, нитки рвутся. Коло меня молодой солдатики вьются, коло меня молодой солдатики вьются. Ой, вейтеся, вы не вейтеся, ой, вейтеся, вы не вейтеся. На меня молоду не надейтесь. На меня, молоду, не надейтесь. И чудится. Чудится мне, издавна говорят в народе,
веруя в какую-то игру-забаву, чудится и прибавляет с красоты и загадочности. Друг другу, с поколения в поколение. Бабка повредь, внучка носит, и дочка, и вот так всю жизнь и носит. Внучка повредь. 150 лет. Больше 150 лет. Да всю жизнь. А что же у вас за длинные такие головные уборы? А это у нас вот невеста, когда замуж выйдет, на второй день ее увивают. А вот этот вот по воскресеньям носят. А почему? Здесь вышивка, наверное, красивая, праздничная, да? А, так он же из материала сделан, а это шленки тканой, дорогая шленка раньше была. А вот у вас зеленая вышивка. А у меня зеленая, это солдатки носили. А красивые какие головные уборы, наверное, нигде так больше-то не вяжут. А больше нет, только у нас такие. Так это невестин наряд. Да, невестин наряд. Это только невеста его одевала. Только невеста на первый день свадьбы. На первый день. На первый день свадьбы. На второй. Вот такой и потом, надевала. Наверное, всю жизнь ходили в таких нарядах. А потом и жарки косили. И жарили, да, мы же ходим и жнем. И сено гребли. И по хозяйству дома все время. А все время. Детелюшка, все мочечку, все мило, все мило, все мило. Ответили, лишь тот народ велик, который песню «Красное слово свое» бережет. Их простота и мудрость в нашем торопливом дне, как душевный хлеб, и место ему в красном углу. Как подошло, так и удержит. А потом жениху невесте. Ой, чай дарю, Таня! За горою заросла забуяла, лебедою. Ой, заросла забуяла, лебедою. Чего ж ты, девчонка? Свои руки, свои...
прилетела перепелочка, сажища пшеницу, шум трава да зеленая дубравочка май. А перелетевший перепелочка, дай защебетала, шум трава да зеленая дубравочка май. А переехала наша Машенька от Баси до свекра, гуднут гусли да поют песни, все про мои мысли, все про молодые. Переехавши наша Машенька, дай заговорила, гуднут гусли да поют песни, все про мои мысли, все про молодые. Хорошо мне было у батьки, а у свекра лучше. Будут гусли, да поют песни, все про мои мысли, все про молодых. Мир русской глубинки, чарующая его тишина. Как живет, как говорит. Солнышко, ведрышко, скорей приходи, масленицу, потешницу с собой приводи. Дома
Завьется ветер, и взорвутся птицы. Эка жизнь, брат, хороша, мир смолист, соснов, березов, мир от солнца, нежно розов, празднуй, русская душа. Наши, свой язык наши рядом три города. Чернигов, Гомель и Брянск. Беларусь, Украина и РСФСР. На границах, например, с Белоруссией, да. Там говор с акцентом белорусским, с Украиной. Да там вообще вот в отдаленных, вот где Брянск, да. Отдаленные районы, там смешаны три языка. И они да. В своем разговоре в своем используют и украинский, и белорусский, и русский фразы, поэтому даже иной раз очень трудно понять. Обычай такой причины. Если венок, не женится, значит, замуж, не выйдет замуж. Если своих берегов покрутится венок, то значит, за своего замуж своего. Выйдет. А если далеко, далеко будет, значит, это уже издалека будет жених приедет. Цепляйтесь, полите, не запаляйтесь, уж извернись, это роба золотая, да выдайся, кума молодая, выходила водушка с малыми детками, запаляйтесь, полите, не запаляйтесь, извернись, это роба золотая, да выдайся, кума молодая, выходила водушка с малыми детками, запаляйтесь, полите, не запаляйтесь, завернись, это труба золотая.
песня. Она как бы жизнь на лету, от поколения к поколению перелетает. Слово свое скажет, будто узелком время с временем свяжет. Земля братства, земля единения. Там, откуда птиц прилет, там Украина. Где птицы гнездятся, там светлоокая Беларусь. А оглянешься назад, особым теплом окатит. Вся Россия за тобой. И может именно от этого братства и единения так богат Брянский край, так красно его красное слово. Узнав эту землю, трудно не полюбить ее. И еще труднее забыть. Все звучит в тебе ее голос.